Сзади гирлянда, девчонки, сзади гирлянда. Шагайте, ваша оставьте. Защитник жизни нового. Сегодня, в этот майский день, на площади мы приветствуем ветеранов и участников Великой Отечественной войны. Это они отдали лучшие годы своей жизни за наше счастливое настоящее и будущее. День Победы, а сегодня 50 лет Победы, это день радости и торжества, бессмертной славы и памяти. Все становится прошлым. Боль, слезы, кровавые бои и победы затягивают раны в сердцах людей. Выцветают траурные платки на головах матерей. Уходит прошлое, но забыть его нельзя. Никогда не забудется горечь утрат, испытаний, казалось непосильных для человека, гибель отцов, братьев, товарищей и любимых. Противотанковые рвы, люди, обрызганные росою, встают, качаясь из травы.
И вот дорогой обратный, непокоряемый вовек, идет свершить подвиг ратный, великий. Войны, ветераны труда, жители и гости города. В истории каждого народа есть события, оставившие неизгладимый след в жизни народа. Таким событием для каждого из нас является Великая Отечественная война. Сегодня мы отмечаем 50-летие победы советского народа в Великой Отечественной войне. Этот праздник является особенно дорогим и близким сердцу каждого гражданина. Этот праздник завоеван нашим народом в жесточайшей борьбе с фашистской Германией. Он стоил жизни миллионов известных и безызвестных героев, павших на полях сражений, в партизанских лесах, в застенках лагерей. Этот праздник нам дорог потому, что он полит кровью и слезами в каждой семье, нашими матерями, братьями и сестрами. Этот праздник выстрадан и завоеван трудом всего советского народа, который в годы Великой Отечественной войны день и ночь, не щадя сил и здоровья, ковал эту великую победу в тылу врага. Но особенно он дорогой вам, дорогие наши ветераны Великой Отечественной войны, защитникам нашей Родины, нашей жизни. Великая победа – это венец стойкости, мужества и героизма советского солдата, мудрости военачальников, доблести нашей советской армии. 50 лет прошло. Все дальше в историю уходит эхо Великой Отечественной войны. Но праздник Победы для нас есть и будет самым всенародным, самым трогательным праздником со слезами на глазах. И сегодня, в знак глубокой признательности к вам, дорогие ветераны Великой Отечественной войны, за ваш героизм, за мужество, с радостью за победу и с глубокой скорбью и болью за тех, кто погиб на полях сражений, кто не дожил до этого светлого и радостного праздника, мы говорим вам наше сердечное спасибо и желаем вам крепкого здоровья, счастья, семейного благополучия и долгих лет жизни. С праздником Победы мы поздравляем сегодня военнослужащих вооруженных сил, кто и сегодня стоит на страже наших рубежей, защищая покой, наш мирный и спокойный труд. Мы поздравляем всех ветеранов труда, жителей и гостей нашего города. С Днем Победы вас, дорогие товарищи! Дорогие товарищи, дорогие соколники,
Дорогие фронтовики, дорогие женщины, труженики Великой Отечественной войны, где ореолом славы их имена записаны в летопись Великой Отечественной войны. Там сказано: слава труженицам, женщинам, которые вынесли на своих плечах всю тяжесть Великой Отечественной войны. Работали они по 12, а то и сутками не выходя от своих рабочих мест. Так, и мы вот это все вспоминаем на нашу долю, на наше поколение, а нам уже за 70, нам выпала доля и быть фронтовиками, и быть ветеранами войны. И вот мы рады, что дожили до сегодняшнего дня. Как говорится, во время Великой Отечественной войны фронтовики дошли, а мы все вместе вот дожили, и пришлось вот сейчас выступать. Я скажу словами, не только своими, а скажу теми словами, которые у каждого у нас в душе. В стране родной, от Волги до Карпат, от ран сквозных и рваных, спасители Отечества лежат, и нас становится все меньше. Мы старимся под бременем годов, а было время, каждый шел увенчан, и салютовали в честь взятых городов. И как пароль вины времена, на груди у нас увенчанные медали, рубиново сияли ордена. Расправь грудь, натруженную спину, фронтовые, трудовые медали, ордена приколи, ведь на твои священные седины равнение держит молодость страны. Мы знаем, в дальнейшем, возможно, этот день не будет праздником, но он будет большой исторической датой. И мы уверены, что наши поколения будут отмечать заслуги наших дедов, так, как и мы отмечаем сейчас заслуги наших русских, защищавших нашу Россию в 1812 году, в 1905 году, в 1918 году. Нам предстоит еще многое пережить. И великий Алексей, патриарх всея Руси, сказал, что только трудом мы можем вывести страну из этого тяжелого состояния. Мы в этом уверены. Слава нашему народу, народу-победителю! Слава труженикам! Да здравствует наша советская армия, защитники нашей великой страны! Ура, товарищи! Еще участников Великой Отечественной войны. Дорогие братья и сестры, от лица Матери Церкви поздравляю вас, ветеранов, участников войны и всех, кто здесь собрался, с великим нашим праздником, святым Дня Победы. В годину лихолетий, когда на нашу русскую землю приходили враги, наш народ всегда собирался воедино и прогонял всех захватчиков. Это было и при святом Александре Невском, вы все прекрасно знаете.
и при Куликовской битве, и в 812 году, и вот сейчас, вот, когда мы празднуем День Великой Победы, уже 50 лет прошло, но раны еще не зажили, и многие, конечно, ветераны, участники не дожили до этого светлого праздника. Вечная им память. И поэтому Святая Церковь всегда помнит о них, молится за них. И символ, как вот сейчас мы зажгли здесь вечный огонь, а свеча, поставленная в церкви, она символизирует также вечный огонь и память всех, кто пал за нашу священную Родину. И поэтому сегодня, дорогие братья и сестры, когда День Победы закончился, 6 мая война закончилась, это был великий праздник. Святая Церковь прославляет святаго великомученика и победоносца Георгия. Поэтому народ также в этот день и празднует, и чтит святаго, и приносит. Также люди приходят в храм Божий и ставят свечки. Так что вот и святой великомученик победоносец Георгий помог нам в этом нелегком и трудном освобождении нашей Родины от захватчиков. И, дорогие братья и сестры, как всегда, 9 мая, День Победы, выпадает на дни Святой Пасхи. Пасха еще продолжается. Может, некоторые не знают, то Пасха не только один день и неделя. Пасха продолжается 40 дней. Поэтому сейчас также дни Святой Пасхи. И никто не забыт, и ничто не забыто. Поэтому мы постоянно в своих молитвах, и вы, прихожане, которые являются прихожанами нашего храма, всегда молятся, особенно об убиенных наших православных христианах, и всегда ставят свечи, которые горят каждую панихиду. Итак, дорогие братья и сестры, еще раз поздравляю вас всех с великой, радостным днем 50-летия Победы. И, как говорится, у Господа нет мертвых, есть все живые. И поэтому мы всегда о них помним. Христос воскресе! От имени тружеников тыла, которые в годы Великой Отечественной войны и после нее поднимали наш город, строили его и довели до сегодняшнего состояния. Я знаю, что у этих людей есть многое что сказать, но они скромны. И все-таки мы попросим подойти к микрофону Песцова Михаила Ивановича. Уважаемые ветераны, уважаемые граждане тыла, уважаемые горожане, товарищи, сегодня мы отмечаем День Победы. Победы советского народа. Это праздник праздников, которые мы имели. Победа дорого обошлась советскому народу. 26 с лишним миллионов военнослужащих и граждан отдали жизнь за эту победу. Победа была обеспечена в результате дружбы народов, всех союзных республик, всех национальностей. Победа была обеспечена в результате того, что руководила армией наша коммунистическая партия. 3 миллиона коммунистов отдали жизнь за эту победу. Поэтому мы сегодня чтим
всех тех, кто отдали жизнь. Во время войны наш город, и тогда был поселком, наш комбинат делал многое для того, чтобы обеспечить победу. Тысячи людей ушли на фронт, мужчин и женщин. Стали станкам, дети становились. Женщины. Был лозунг: не выполнил задание, не уходи с производства. Наши транспортники на газогенераторах машинах по 12 часов не уходили из кабины, возили торф с Метенинского торфболота. Вместе с этим наш поселок готовился к обороне. Здесь у нас в Костереве был создан, или в районе, партизанский отряд. На всякий случай он находился, так сказать, здесь у нас в Костереве. Руководил этим отрядом первый секретарь районного комитета партии Зеленков Иван Иосифович. Товарищи, но случилось так, что те, кто победил, оказались в трудном положении, чем побежденные. К власти пришли демократы, и наша страна оказалась в тяжелейшем положении. Экономика разрушена, народ переживает большие трудности. Ликвидировали все завоевания советской власти, бесплатное медицинское образование, лечение, бесплатное образование, бесплатные выдачи квартиры и так далее. Не стало сотни людей, которые ездили в санатории, в дома отдыха бесплатно. Все это лишились, потому что пошла другая политика. Политика понимает перехода страны, перевода на капиталистический рух. Товарищи, мы стоим перед фактом, скоро выборы нового парламента, выборы президента. Я призываю подумать каждого, кто является защитником интересов трудящихся, кто защищает интересы. Наша коммунистическая партия всегда стояла за интересы трудящихся. Поэтому подумайте, чем подойти к урнам. Но, товарищи, как уж здесь было сказано, что наша страна, очень много пришлось нашей России пережить всяких смутных периодов. И всегда она выходила с победой. Я думаю, что кончится это время, и настанет такое время, когда люди будут жить лучше, счастливее. С победой, товарищи! Только трое из 18 ребят, как много их друзей хороших, лежать осталось тем молодец. У незнакомого поселка на безымянной высоте, у незнакомого поселка на безымянной высоте светила, падая ракета, как догоревшая звезда. Кто хоть однажды видел это, тот не забудет никогда, тот не забудет, не забудет атаки яростные те. У незнакомого поселка на безымянной высоте, у незнакомого поселка на безымянной высоте. Светом любви нашей, вспомни нашей, пусть озарятся сейчас имена павших бойцов. Вспомни 20 миллионов жизней унесла в нас война. Нет семьи, которая не потеряла бы отца или брата, мать, сына, сестру, дочь. Нет
коснулось бы военное горе. Вспомним тех, кто погиб, защищая Родину, кто до последней капли крови бился с врагом за свободу родной советской земли, кто не дошел с нами до Дня Победы. Забвение не коснется героев. В шелесте хлебной нивы, в гуле новостроек, в победных маршах великого праздника живут их голоса, и продолжается в смене поколений их жизнь. Подвиг бойцов сохранит историю. Кровью советских солдат-освободителей полита земля многих стран Европы, вернувшихся с войны сыновей, отцов, мужей и родных. Сирень, ложу единственный метод. Давай. Победа, славная победа! Какое счастье было в ней! Пусть будет вечным ясно небо, и травы будут зеленей. Слово для читки приказа предоставляется полковнику Глук Игорь Дмитриевич. – 1995 года, город Москва. Товарищи солдаты и матросы, сержанты и старшины, прапорщики, мичманы и офицеры, товарищи ветераны Великой Отечественной войны, труда и вооруженных сил, приветствую и поздравляю вас со знаменательным событием в нашей истории. 9 мая исполняется 50-я годовщина победы в Великой Отечественной войне 1941-1945 годов. В ходе
жесточайшей битвы, длившейся 1418 дней и ночей, воины армии и флота проявили беспримерный массовый героизм, отстояли независимость нашей многонациональной Родины, нанесли сокрушительное поражение фашизму и освободили от его ига народы Европы. Плечом к плечу с ними громили врага народные ополченцы, подпольщики и партизаны. В год 50-летия Великой Победы личный состав вооруженных сил Российской Федерации с честью продолжает героические боевые традиции фронтовиков в сложных социально-экономических условиях, достойно выполняет свой конституционный долг по надежной защите и обеспечению национальной безопасности России, проявляют самоотверженность, стойкость и мужество в решении миротворческих задач. Большой вклад в укрепление обороноспособности России, повышение авторитета вооруженных сил и престижа военной службы в патриотическое воспитание молодежи вносят ветераны войны, труда и вооруженных сил. Желаю ветеранам Великой Отечественной войны, труда и вооруженных сил, доброго здоровья и благополучия, энергии и целеустремленности в воспитании подрастающего поколения на традициях патриотизма, дружбы, братства и преданности Отечеству. Выражаю уверенность в том, что личный состав вооруженных сил Российской Федерации будет и впредь беззаветно служить своему народу, постоянно совершенствовать воинское мастерство в интересах повышения обороноспособности государства, дорожить честью воинского звания и войсковым товариществом, делать все, чтобы сохранить гражданский мир, согласие в обществе. Во знаменование 50-й годовщины Победы в Великой Отечественной войне 1941-1945 годов приказываю 9 мая 1995 года в 22:00 по местному времени произвести праздничный артиллерийский салют 50 артиллерийскими залпами в столице нашей Родины, городе-герое Москве, в городах-героях Санкт-Петербурге, Волгограде, Новороссийске, Туле, Смоленске и Мурманске, а также в городах Калининграде, Ростове-на-Дону, Самаре, Екатеринбурге, Новосибирске, Чите, Хабаровске, Владивостоке и Североморске. Министр обороны Российской Федерации, генерал армии Грачев. Всех ветеранов и участников войны. Проходите, пожалуйста. Дорогие ветераны, носите ордена на старых пиджаках и модных кителях. Носите ордена, чтоб видели вас люди, вас, вынесших войну на собственных плечах. От молодежи, от администрации города примите от нас самые наилучшие поздравления и вот эти прекрасные цветы. Как в костре потухшем таем горох. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Это день победы, порохом права. Это праздник, синевою славы, со слезами на глазах.
Светала наша Родина очей, не ночи, порохом трава, это праздник, семьей войска, это радость, со слезами на глазах. День Победы! День Победы! День Победы! Высокому мужеству верность храня, ты стоишь и молчишь у святого огня. Ты же выжил, солдат, хоть 100 раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Что же ты замер на сердце ладонь, и в глазах, как в ручьях, отразился огонь? Говорят, что... Страны. Сегодня вы, как самые дорогие и почетные гости, будете принимать вот этот небольшой торжественный парад воинов российской армии, которые продолжают ваше дело, которые защищают посвященный 50-летию победы советского народа в Великой Отечественной войне 41-45 годов, считается закрытым. Настя, стой, не бойся, бойся. Смотри, сейчас Приготовиться с водным коробкам. Торжественному маршу. Побатальонно. Дистанция 20 шагов. Равнение направо. Шагом. Марш! улыбайтесь, улыбайтесь все. Улыбайтесь. Давай, улыбайтесь. Вот. Помашите ручками вот так вот. Ручки помашите.
Кто заметался? Как ветер бегает туда-сюда. С праздником тебя, Виктор. Красавчик. Сережа. А, Сережа. А это кто такой? А? Чей такой? Разомнись, бабушка, немножко. А то... Чулки поправлю. Расставь. И шагнуть, сынок, Фотографируй, как вылазит. Интересно будет смотреть. Не надо, сынок, не надо. Мы еще молодые, да, Оля? К свадьбе-то прошло. Давай. Куда Иди прячешься, с Оля? нами. Давай, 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 Аля, ты чего? Или с Валерой. Поближе, все свои. Конечно. Вот здесь записано, что 12:30 9 мая 95-го года у меня. В углу, да, Валер, знаешь? Проходили это. Скоро опять будем, да? А? Надеемся. Ясно. Скорее не мать учений. Последний раз.